Всех приветствую. Столкнулся я с такой проблемой, что на холостых оборотах был стук. Где-то под панелью, непонятно, с моторного отсека. Стук был такой полуметаллический, как вибрация какая-то, да, на холостых оборотах. Чуть-чуть подгазуешь, стук пропадал на более высоких оборотах. Переходя на холостой ход, опять стук появлялся. Сейчас я этот стук попробую вставить в это видео, чтобы вы послушали. Да, дизельный двигатель работает жестче, чем бензиновый. До этого был у меня Duster 2-литровый бензиновый. В салоне была тишина. Можно было спокойно спать. Ничего не мешало, не раздражало. На дизеле с момента покупки вот периодически этот стук вылазил. Сильно раздражал. К дилерам обращался. У дилера это не гарантийный случай. Все, что скрипит, стучит, вибрирует и не влияет на движение автомобиля, его безопасность, для них это нормально. Вот он, двигатель наш дизельный. Не знаю, видео сможет передать или не сможет передать, как сильно трясется трубка низкого давления. Просто прям аж как отбойный молоток прыгает. Соответственно, вибрируя, так вибрации в этом месте эта трубка бьет по кузову, по стакану, по правому. И этот стук я слышу в салоне. Отогнув трубку в сторону, подальше от стакана, я добился того, что стук исчез. Все равно расстояние между стаканом и трубкой маленькое. Если опять повторится этот шум, то придется, я думаю, откручивать вот этот вот крепеж. Подложу шайбочку, чтобы расстояние между трубкой кондиционера низкого давления и стаканом было достаточно, чтобы уже она по нему не стучала. Вот такие дела. Проверяйте на своей машине стук. Смотрите, может, мой совет вам поможет.